устанавливаем, вот здесь вот как раз сантиметров 5-6 будет еще прямой кишки. Находим копчик, фиксируем и растягиваем анальный канал. Все, дышим. Больше ничего не делаем. Видите, упираюсь в нижние конечности пациента. Ничего, все нормально, все. И растягиваем. Работаем как на дукте. Вот реально. Зачем мы его растягиваем? Можно, то не можно. Ну, когда есть проблемы с дефицитом слизистой, когда есть геморрой, послеоперационное состояние, когда есть проблемы с дефекацией. Вот геморрой, это же, какой-то, наверное, уже в хорошем рецидиве, в каком состоянии? Да вообще не важно. Вы улучшаете отток. Вот эти все техники, вы улучшаете венозный отток. Ну, хорошо, ладно. На животик ложите.